В общем, всем салам алейкум. Прошлое видео закончилось в яме. Ну, как работа закончилась в яме, в этот раз с ямы и начнем. По дну, в общем, все работы с двадцаткой закончим. Делать будем вот этот пластик. Ну, как пластик? Остатки пластика. У двадцатки по левому краю кузова идут топливные трубки. И они защищены вот таким пластиком. Были защищены когда-то. Здесь шпильки все погнуло. А пластик весь оторвало. И они сейчас вот так беззащитные. А вот это остатки пластика вот здесь вот так вот сломались. Я думаю, сейчас вот этот пластик сниму и его пропаяю. Вроде казалось простая процедура, а потерял, наверное, полчаса. Вот этот болт не мог открутить. Он вон там находится, между рейкой. Кое-как его открутил, вот здесь трещина. Сейчас ее будем паять. В общем, паять будем при помощи вот такой сетки паяльника. Первоначально надо очистить место. Я вот более-менее очистил, насколько это было возможно. В принципе, противники подобной пайки утверждают, что из-за температурных перепадов и различных вот свойств пластика и металла, типа расширения и сжатия от нагрева, якобы пластик в этом месте пойдет. Но я летом правое крепление бампера таким методом перепаял и вроде до сих пор держится. Вот так получилось. Не идеально, конечно. Но вроде жестко сесть. Теперь отваливаться не будет. Она, по идее, как уже функции, наверное, свою не выполняет. Потому что там больше половины перелома, сами видели. Но вот это просто висело. И когда снизу смотришь, что-то как будто отламывается машина. В общем, вот так получилось. В принципе, нормально. Вот это я заделать не стал мне, потому что сетка для других вещей нужна. Теперь, по крайней мере, не провисает. В общем, мы перемещаемся в салон. Будем исправлять скрип педали сцепления. Ну, педаль сцепления, она когда скрипит, когда не скрипит, непонятная вообще фигня. Я сейчас вот не знаю, будет она скрипеть или нет, но скрипит она, в общем, потому что сам вал, на котором педаль сидит, потом на самой педали выработка страшная. Там вообще были втулки такие пластиковые, ну, с завода стояли, их разбило. Ну, в общем, сейчас все покажу. Чтобы снять педаль сцепления, шплинт есть такой, его нужно вынуть. Все, вот он выпрыгнул. Вот так вот выглядит этот шплинт. Он связывает педаль с цилиндром сцепления. О. И потом освободить вот эти. Так, снять вот этот болт, вот эту гайку открутить и вот эту гайку. И по моим прогнозам педаль должна сняться. В общем, прогноз у меня оправдался. Вместо 3 гаек оказалось 4. Вот здесь гайка была, которую не видно было с этой стороны. Она держала цилиндр сцепления, как и вот эта гайка. Ну вот 2 шпильки. К 2 шпилькам цилиндр сцепления прикручены 2 гайки. Одна гайка на 10 и одна гайка вверху. В общем, 4 гайки всего открутите и педальный узел полностью снимается. В чем была причина скрипа? Причина скрипа заключается в том, что вот как устроен педальный узел. На вот этой платформе сама педаль на платформе закрепляется вот этим болтом. На болт надевается вот такая втулка. И эта втулка помещается внутрь педали, ну, чтобы на ней ходила. Ну, втулка не полностью на себя берет нагрузку, а распределяет их на вот такие втулки пластиковые. Вот здесь они стоят. 2 втулки. После этого вот этот вал. Ну, вот эта втулка. И уже прикручивается непосредственно к вот этой станине. Так вот, если у вас педаль сцепления скрипит, то, скорее всего, кончилась вот так одна из втулок. У меня, когда я купил машину, она скрипела, и он так и продолжал ездить, и из-за этого вот здесь появилась выработка. И прошлую втулку прям совсем перемолола в труху. Я вот из крышки от какого-то лекарства сделал втулку, она вот год отъездила, ее тоже перемолола. Но это проблема не столько в самой вот этой крышке, сколько, во-первых, во втулке, вот какая выработка, сами можете видеть. И здесь отверстие овальное. С этой стороны оно круглое, а с этой стороны овальное. Пока временное решение, возьму такую же от лекарства крышку, поставлю
пока втулку не сделаю. Эти все размеры сниму, естественно, пока втулку все не сделаю. Вот такую крышку будем использовать, ее вот сюда вставляем. Потом отверстие проделаем и в нее уже втулку. Так она сколько-то отходит, но недолго. Ну, по-любому надо вот эту втулку найти, ну, расточить. Вот эту расточить и уже заводские втулки заказать и сделать все как положено. Это я, скорее всего, показывать не буду, я просто объяснил причину скрипа сцепления. Просто потому, что в основном идут люди на СТО, им снаружи помажут, там побрызгают, но скрип как таковой не устраняется. Поэтому, если у вас скрипит сцепление, то имейте в виду, что это из этих втулок. Все, сцепление, педаль больше не скрипит. Это скрипит там рабочий цилиндр сцепления под капотом. С сцеплением закончили. Теперь перемещаемся к правому колесу. Сейчас мы будем менять смазку во внутреннем шрусе. Так как внутренние шрусы трипоидные, а наружные шариковые, то у них смазка в принципе отличается. Просто вы когда приходите иногда в магазин, говорят, дайте смазку для шруса, вам могут дать смазку на основе молибдена. А смазка на основе молибдена она для наружных шрусов, потому что шарики, они более терпимы к агрессивной структуре этой смазки, а внутренние трипоидные, там же игольчатые подшипники в самих трипоидах, им требуется смазка на основе полимочевины. Ее отдельно надо покупать. Я вот нашел, тут даже на упаковке написано: внимание, использование трипоидных шрусов смазки для шарнирных шрусов катастрофически сокращает срок службы игольчатых подшипников. Вот чтобы катастрофически не сокращать срок службы игольчатых подшипников, я купил за 1100 смазку, и ее теперь и забьем туда. Ту смазку вымоем, естественно. Меняется довольно-таки просто. Я вот менял внутренний шрус, пыльник внутреннего шруса на Шкоде, Октавии, по-моему. Там все так близко сделано, прям руку можно сломать сей. Реально, как подлезть, заколебаешься менять. Даже яма была, все компактно сделано. На 20-ке все это гораздо проще делается. Один болт и две гайки на шаровой откручиваем. Снимаем рычаг со ступицы и до конца выворачиваем руль вправо. И трипоид снимается. Закончил я, значит, отмывать все. Вот так отмылся трипоид, стопор, пыльник. Внутри все чисто. Ни намека на старую смазку. Вот так отмылась внутри сама как граната, корпус. В общем, вот. Так. Теперь при установке трипода вообще есть три ключевых момента. Первый, это то, что трипод вот мы как вынули, вот так, с корпуса. Точно так же его сейчас надеваем на вал, чтобы он опять же в этом положении оказался. Верхняя, нижняя правая и нижняя левая должны соответствовать своим положениям. На некоторых бывает, что вот видите, здесь фаска снята во внутреннюю сторону. Мы ее ставим в сторону вала. А бывает, что обратная сторона плоская, но она полностью так плоская. Она ставится к стопору, вот это не перепутайте. Ну здесь вроде без разницы как ставить. Но все равно мы же запомнили, как он стоит. Вот так он и должен стоять полностью. И в общем на этом весь ремонт закончился. Не думаю, что это видео наберет много просмотров. Вот тем, кто досмотрел до этого места, отдельное спасибо. Потому что, как бы зачем я его тогда снимаю, если оно не набирает просмотры? Просто потому что, когда я искал причину скрипа, я сперва обрызгал все ВДшкой, вот эту пластмассу, вокруг пружинки, везде залил все ВДшкой, потом залил все силиконовой смазкой, и она не переставала скрипеть. И я после этого еще почитал во всяких форумах, почитал там какие-то втулки, но у меня представления, что за втулки, не было, и мне казалось, что снимать педали это достаточно сложно. Поэтому если у кого-то, допустим, скрип педали сцепления, и он такой на это видео сразу наткнется, то это будет ему как бы плюс. И по поводу пластика еще. Как паять пластик, я дофигища инструкций читал, но, по-моему, не знаю, тут не такая нагруженная
как бы сказать, не такое нагруженное место, чтобы он разорвался или на разрыв пошел, в отличие от бампера. И то вот так, главное, почистил, шов прошелся по шву и запаял так, чтобы пластик покрывал сетку. И я так пропаял с двух сторон пластиковый бампер, и он ездит уже год, больше года, наверное. Вообще-то, я там в начале видео немножко неправильно объяснил, как люди рассуждают. Говорят, что на жаре, вот, допустим, машина стоит, пластик расширяется с одной амплитудой, металл с другой, естественно, вот эта сетка, и пластик начинает больше расширяться и отрывается от сетки, и эта пайка не работает. Но у меня вот это лето минувшее было очень даже жарким, держится на ура. И даже я вот недавно посмотрел, все на месте и все в порядке. По поводу смазки я опять же не знал, какая будет, что бывают разные смазки. И когда покупал даже гранату, я же рассказывал, что внутреннюю гранату менял. Там в комплекте лежала молибденовая смазка, вот эта черная или темно-синяя она. Вот такая. А потом я почитал кое-какие инструкции, пообщался с людьми, потом на ютубе каналы посмотрел именно по ремонту. И там рассказали, в чем отличие смазки для внутренних шрусов и для наружных. И в общем, чтобы у людей не возникло таких проблем, ну вдруг они посмотрят видео и сразу, считайте, сколько вопросов для себя закроют. Для этого это видео и снимается. Еще раз тем, кто посмотрел, огромное спасибо за то, что смотрите. Спасибо, что еще лайки ставите. Ну все. Всем спасибо за внимание. Всем удачи и давайте.